Энтузиастики, ну что, приветствую вас на канале, всем желаю доброго утречка. Я думаю, что у вас будет сегодня самое максимальное позитивное настроение. Итак, ну что, поехали, погнали, ребятки. На данный момент у нас крипторынок подходит к своему завершающемуся развороту на медвежку, и вот-вот мы скоро развернемся на медвежку. Но мы с вами еще не видели того самого знаменательного события, конечно же, альтсезона, которое мы хотели бы с вами увидеть. Я думаю, что мы его увидим, постараемся, понаблюдаем, но интересный момент, нам нужно тоже с вами рассчитать, был ли пик по биткоину и будет ли разворот. Мы с вами полагались неоднократно на индикаторы. Например, у нас есть один из индикаторов, это Hash Ribbons, и он на данный момент был сигнал. Вот что. Hash Ribbons никогда не ошибался на истории. Мы видим то, что у нас был сигнал в диапазоне 118к по биткоину. Коррекция состоялась. Я все-таки надеюсь, что отработает Hash Ribbons в этом цикле положительную сторону, и все-таки биток, сходит, может, диапазон 150к. Очень сложно, конечно же, очень сложно смотреть на это все. И просто еще интересный момент, когда некоторые блогеры, инфлюенсеры говорят то, что биток будет 600 тысяч долларов, некоторые говорят то, что будет 200 тысяч долларов. Но мы по временному интервалу просто не вписываемся в это все. И тут уже, в принципе, хотелось бы хотя бы увидеть цену биткоина, в диапазоне 144-150 тысяч долларов. Вот что. Биток потихоньку начинает показывать слабость. И мы эту слабость видим на многих дивергенциях. Одна из них это, конечно же, MACD. Вот. И MACD нам показывает огромнейшую дивергенцию, потому как цена биткоина растет, а MACD уже здесь просто слабеет. Здесь у нас уже, просто-напросто дивер вырисовывается. Также интересный еще момент. То, что мы с вами держали ориентир не только на Hash Ribbons, но и на индикатор P-Cycle Top. И мы давайте-ка с вами посмотрим на индикатор P-Cycle Top. И он нам подсказывает о том, что смотрите, как интересно получается. Мы с вами рассматривали на битстампе. А ну-ка давайте на дневке посмотрим. На дневке. Да, на дневке у нас здесь выглядит вот так вот индикатор. Здесь уже показывает то, что зеленая линия 192 тысячи долларов. Желтая, в принципе, вот здесь вот. И желательно нужно увидеть пересечение желтую и зеленую линию. У нас тогда появится такой красный сигнал, что пик типа уже поставлен. Но в это очень слабо верится. Очень слабо верится в это, потому как, 190 тысяч долларов. Но вот на недельке, смотрите, на недельке интересный момент. Выглядит здесь намного круче и более так правдоподобно. Потому как мы видим, здесь вот у нас есть сигнал. 2017 года здесь, в принципе, сигнала нету. Но на недельке мы видим здесь сигнал пересечения. И если на недельке мы посмотрим, то цена биткоина зашла за зеленую линию. И здесь вот-вот вроде бы когда скоро будет пересечение. Я думаю, что P-Cycle Top нам нужно рассматривать на недельке. Потому как здесь будет более-менее правдоподобная ситуация. И если я буду иногда в будущем ошибаться, вы меня должны поправить. Сказать: биток, посмотри P-Cycle Top на недельке. На недельке у нас вроде бы как будто бы еще запас времени есть вплоть до начала декабря. И мы можем здесь сделать параболическую фазу роста. Биточек наш может уйти в диапазон 150, выбить полностью остаточно шортистов. Насколько наглая реклама просто без моего ведома вылазит в параллельном окне. И начинает это Gorilla Top! Блин, просто бесит. И в принципе,
Я думаю, что мы все-таки можем здесь сделать импульс, но интересный момент. Давайте-ка мы с вами посмотрим еще некоторые нюансы, которые проходили на биткоине. Что мы видим по Stock to Flow? Мы видим то, что у нас уже окраска здесь практически желтая. Но если даже и будет здесь импульс на 150, я думаю, что ничего страшного здесь не произойдет. И в принципе мы можем посмотреть по Stock to Flow то, что, ну, вроде бы когда напрашивается, как это было в 2021 году, вот здесь вот был импульс. С 40 на 60, 50% роста у нас произошло. Был отскок дохлой кошки, все здесь шортили, и тут вынесли всех просто, ну, в to the moon. Здесь похожая ситуация. Вроде бы как рисует отскок дохлой кошки. Может быть такое, что будет заседание ФРС, у нас будет дамп небольшой. И на отскоке дохлой кошки все тоже подумают, что уже все, нужно шортить. И вынесут всех, конечно же, в диапазон 150к. Давайте мы посмотрим, как же у нас происходил пик на биткоине по истории. Давайте мы посмотрим, и там есть некоторые нюансы. Хотел я с вами поделиться этой информацией. Я думаю, что данная информация будет актуальна, потому как это еще никто не рассматривал из блогеров-инфлюенсеров. Я, в принципе, за ними не слежу. Мне они от фени. Или по барабану, или до фени. Я сам рассматриваю графики и анализирую. Итак, давайте-ка посмотрим. Вот у нас есть халвинг. Мы халвинги с вами прекрасно знаем, когда они были. Я поставил все эти разграничения. И смотрим, вот у нас был 2013 год пик бычьего рынка, но здесь был молодой очень рынок, и он тогда не влаживался в 520 дней после халвинга битка. Здесь у нас произошло 364 дня после халвинга биткоина. Но нам важно увидеть именно разворот биткоина на медвежку, а не количество дней после халвинга, когда биток поставил пик. Потому как в разных циклах все у нас было по-разному. 2013 год это был молодой рынок, и тогда у нас цикл длился всего-навсего 371 день. От халвинга до пика бычьего рынка 371 день. В 2017 году здесь подключали фьючерсную торговлю, и по всей видимости произошла эта манипуляция на рынке с остаточным выносом всех, и конечно же цикл растянули. Манипулятор здесь добавил еще больше дней в цикле, и здесь уже мы видим 518 дней. Намного больше. Здесь у нас не 380, не 400, а именно 518 дней. Которые 518 дней тоже играют ключевую роль уже в 2021 году. Вот. И если мы здесь посмотрим, то у нас здесь был цикл 518 дней до пика. Вот 518 дней, 74 бара, 518 дней. И в 2021 году здесь была подобная ситуация. Здесь у нас была подобная ситуация. И мы видим то, что здесь у нас уже прошло 546 дней. Примерно на 30 дней больше. На 30 дней больше. Запоминаем, 30 дней больше, значит в этом цикле мы можем увидеть пик не 546, а 576 дней. Давайте посмотрим. 576 дней халвинг биткоина. Отмечаем 576 дней. И это у нас припадает на... Вот у нас как раз припадает на 10 ноября. Мы с вами это рассматривали. Я, конечно же, ставил таймер, то, что там у нас 520 дней будет именно в 20-х числах сентября. Но 520 дней это было у нас в прошлом цикле. А циклы потихоньку растягиваются, и мы добавляем 30 дней. То у нас будет примерно пик 10 ноября. Примерно пик мы можем ожидать на 10 ноября. Если у нас повторяется цикличность, добавили мы еще 30 дней по таймингу типа с прошлого цикла, и пик может быть поставлен как раз на 10 ноября. Также по линиям P-Cycle Top мы с вами сможем увидеть примерно движение вверх и пересечение этих линий. Может быть такое, что мы с вами увидим такой вот сценарий событий. Мы рассматривали P-Cycle Top всегда на дневке. Но я думаю, что здесь нужно рассматривать на недельке, потому как неделька будет более-менее информативна. Вот так вот. Посмотрим, понаблюдаем.
P-Cycle Top мы будем наблюдать, потому как нам важно вычислить пик бычьего рынка. И еще есть очень важный момент, самый максимальный важный момент. Я вам покажу то, что откуда готовилось нападение. И важный момент о том, что мы уходим на медвежку именно через 6 недель после того, как после того, когда биткоин ставит свой пик. Давайте мы посмотрим. Если мы примерно в 2021 году прикинем, что у нас был первый пик 18 октября, то через 6 недель, а это у нас вот как раз 6 недель, идет первая капитуляция на биткоине. Первая капитуляция на биткоине, и это уже намек на разворот на медвежку. Если мы возьмем от пика, который был у нас вот здесь вот, 8 ноября, я, в принципе, тогда был на рынке, но никто не верил в разворот на медвежку. Все думали, что здесь у нас будет коррекция, коррекция закончилась, и дальше to the moon. Ну, это был 21 год. Тогда я был зеленый, и многие были зеленые. Но сейчас мы уже прекрасно понимаем, что биток уже где-то на хаях. Вот что. И можно понять, что после 6 недель, после того, когда биток поставил свой хай, конкретно уходит на медвежку. И за собой тянет альту. За 6 недель мы можем увидеть завершение, это, конечно же, движение, завершающее движение по альте, тот самый мифический альт-сезон. Здесь мы видим пик, который у нас был 8 ноября, и 6 недель, смотрите, 6 недель, 5, 6, зеленая неделя 6, на 7 неделе у нас начинается слив по биткоину. Это был 21 год. Тогда я был на рынке, им никто не верил. И это у нас как раз 27 декабря. Все говорили, что это коррекция. Коррекция здесь завершилась. И дальше только to the moon по биткоину и мощный альт-сезон весной 22 года. Вот тогда предполагали, что биток уйдет на 100 тысяч долларов. Я думаю, что вы тоже помните всю эту историю. Биток уходит на 100 тысяч долларов куда-то вот сюда вот. И весной у нас будет мощнейший альт-сезон. Но все облажались в прогнозах, и тогда биток ушел на медвежку. И здесь вот интересный момент. Пик биткоина, 6 недель уходим на медвежку. Давайте посмотрим 17 год. Вот у нас 17 год. Вот у нас 17 год. Вот у нас халвинг 16 и 17 год. 6 недель, смотрите. Биток наш ставит пик 11 декабря. Раз, два, три, четыре, пять. 6 недель проходит, и биток уходит на медвежку. Идет конкретная капитуляция. 6 недель после того, когда биток поставил свой хай, идет капитуляция, и мы уходим на медвежку. 2017 год. Давайте посмотрим 2013 год. Вот у нас 2013 год, тоже у нас пик бычьего рынка. Тоже здесь у нас по Фибоначчи все четко отрабатывало. Смотрим. Биткоин у нас на первой зеленой свече ставит свой пик. Мы видим здесь вот у нас фитиль. Тут уже на второй недельке был фитиль ниже. И мы смотрим. Раз неделя, 2, 3, 4, 5, 6 недель проходит. И биток тоже начинает разворачиваться на медвежку. Вот 6 неделя, 13 января 2014 год, биток уходит на медвежку. Так что мы можем прикинуть то, что когда биткоин ставит свой хай, у нас проходит 6 недель и биток уходит на медвежку. Что у нас в этом цикле? Мы в принципе не знаем точно, поставил ли биток пик бычьего рынка, но по хэшрибансу у нас сигнал не отработан. Мало ли, может быть такое, что индикатор будет сломлен в этом цикле, и уже дальше на него полагаться уже будет бесполезно. Но он никогда не ошибался в прошлых циклах. Вот что. Но иногда и палка стреляет. Также P-Cycle Top у нас тоже не показал сигнал. То, что здесь пик был бычьего рынка. Но иногда и палка стреляет. И что мы видим? Если мы предположим, что пик бычьего рынка у нас по биткоину был поставлен вот буквально 11 августа, это 23 тысячи долларов, но здесь на некоторых биржах было 24 тысячи долларов. 6 недель, давайте с вами посчитаем. 6 недель. Вот у нас 1, 2, 3, 4. 5 неделя будет 15 сентября.
И шестая неделя будет 22 сентября. Мало ли, может быть такое, что заседание ФРС по поводу процентной ставки будет триггером на разворот на медвежку. Вот в чем вопрос. Быть или не быть? Как говорил один когда-то там герой одной интересной саги. Быть или не быть дальнейшему росту по биткоину? Как вы думаете, будет ли в дальнейшем рост по биткоину? Но нам нужно, конечно же, не игнорировать то, что у нас 24 тысячи долларов по биткоину было поставлено. И как раз у нас на подходе уже 6 недель. И мы с вами можем увидеть 22 сентября разворот на медвежку. И здесь будет интересный момент у нас. Как раз тот самый отскок дохлой кошки на биткоине. Смотрите. Просто отскок дохлой кошки. И мы уходим вниз на медвежку. И все. И все это дело у нас накрывается огромнейшим таким огромным медным тазом. Мазафакина. И что мы будем тогда делать? А, криптоэнтузиастики, если мы уходим 22 сентября на медвежку? Пишите ваше мнение в комментариях под видео. Очень было бы интересно вас услышать. А то некоторые криптоэнтузиасты мне тут пишут разные комментарии, что я клоун или еще что-то. Да если я клоун, я сижу хотя бы в этих графиках, смотрю, изучаю, разбираюсь, а вы просто видео смотрите. То как ни крути, нужна хотя бы минимальная поддержка от вас, а, криптоэнтузиастики? Давайте размышлять, потому как вы же в рынке этом находитесь, не я. Вот что. И тут интересный момент. Будет ли у нас все-таки разворот на медвежку у нас 22 сентября? Или все-таки рост биткоина у нас продолжится? Ну, некоторые вообще инфлюенсеры твердят, что мы уйдем на 600 тысяч долларов, а некоторые инфлюенсеры твердят, что мы улетим на 200 тысяч долларов. Но интересный момент, мы уже подходим по временному интервалу и нас уже зажали. Просто яйца в тиски зажаты, и пружины сжаты, и все это дело сжалось и сжимается, и скоро будет это трещать по швам. Вот в чем вопрос. А пика альтсезона вообще, ну, как не было, так и нет. И у всех просадка в портфеле. Вот что. За исключением только нескольких криптоэнтузиастов, которые у меня находятся в телеграм-чате, которые уже конкретно зафиксировали прибыль и вышли с рынка. Это, конечно же, флажок там собирается фиксировать прибыль. Старик рынка, который у нас с тачками, там Макс. В Швейцарии живет, конечно же. И тут, в принципе, интересный момент. Будет ли нам медный таз или будет все-таки нам ведро с золотыми монетами? Вот что. Я, конечно же, это оставлю этот вопрос не раскрытым и хочу, чтобы вы дали конкретный ответ, потому как мне важно, конечно же, ваше общение, а не просто так, чтобы я выпустил ролик и все, и непонятно, кто там меня смотрит, боты или все-таки натуральные криптоэнтузиасты. Вот в чем вопрос. Что будет дальше? Как вы думаете? 22 сентября, как раз тот самый момент, где мы можем с вами увидеть или to the moon в диапазон там 150к, или все-таки отскок дохлой кошки и падаем вниз. Все это мы оставим на графиках, оно у нас будет актуально. Это у нас все будет актуально. Может быть такое, что через отскок дохлой кошки у нас и продолжится рост, допустим, с середины октября. Мы этот отскок дохлой кошки сломаем в ноябре месяце, как это было в 2021 году, и только потом будем падать. Мало ли, будем с вами наблюдать. Но мы уже где-то находимся вот-вот уже на пике. И даже по Stock to Flow видно, что уже, ну все, смотрите, ну буквально осталась тут ерунда. Вот тут. Полная ерунда. Мы уже окрасились просто в желтый цвет, скоро будет салатовый, это погружение на низ. Вот. Погружение вниз на медвежку. И на медвежке вас просто размотает так, как вялую какашку от коровки божьей. Вот что. И тут я вам сразу говорю, что нужно фиксировать прибыль и выходить с рынка. Не сидеть на медвежке. Даже в битке желательно не сидеть. Потому как биток глобально отрисовал
как говорил один очень знаменитый инфлюенсер, последний цикл. В этом цикле у нас закончится весь этот цикл. Вот что. 15 лет роста по биткоину может закончиться глубокой коррекцией. Мы этого, конечно же, не знаем. Ну, неохота рисковать своими кровными средствами и сидеть даже в самом битке на медвежку. Лучше выйти в стейблы, а еще лучше выйти в бумагу. Вот. Так что пишите в комментариях под видео, что вы думаете по поводу пика бычьего рынка. Я думаю, что данная информация вам будет максимально полезна в ваших дальнейших размышлениях. Какие ваши максимальные мысли? Камон в комментариях под видео. Все ссылки есть в описании под видео. Телеграм-канал, телеграм-чат, биржи, которыми я пользуюсь. Также закрытый канал. Запрыгаем телегу и делимся своими мыслями. Просто-напросто максимально делимся. Всем спасибо за просмотр, всем пока, до связи и мирного неба.